Друзья, всем привет! Снова выбрался в лес попить чайку и курочки закоптить. Сейчас я недалеко от деревни, туда расслышно, как пила работает. Ну что, друзья, за ваше здоровье! Тыдыщ! Хорошо в лесу. Не надо никаких морей, за границ. Вот самый лучший отдых. Это в тайге. Ну, это я про себя говорю. Не знаю, нигде не бывал, как бы и не тянет. А вот домой, в родные края, где детство прошло, хлебом не корми, дай только в тайгу выбраться. Пусть даже рыба не клюет. Просто посидеть у костра, попить чайку, полюбоваться красотами. Как птички поют. Ну что, друзья, снимем пробу. С моих головешек.
Есть можно. Вкуснотища. Что-то вроде сидеть и прохладно. Вот такой вот отдых. Друзья, еще один день прошел на природе. Отдохнул вот так вот. Погодка замечательная. Солнышко уже садится. Время 4 часа, 5. Время быстро пролетает. Что на реке, что в лесу. Не успеваешь оглянуться, а уже вечер. Но время, проведенное на рыбалке или в лесу, в счет жизни не идет. Птички поют. Слышно, как трактора шумят. Деревня рядом. Да и вообще классно в деревне. Тишина, спокойно. Лес рядом. Вышел, отдохнул. Лепота. Ладно, побегу я домой. Надо еще снег с крыши поскидывать. А вам, ребята, счастья, здоровья, любви, удачи, успехов по жизни. Всего самого наилучшего. Ну а пока.